Одна история. Я приехал к своей сестре из одного города в другой, и мне нужно было там порешать по поводу документов, и жил у нее там какое-то время, и понимаю, что мне нужно посещать церковь, чтобы находиться в духе и нашел там рядышком церковь, там были пятидесятники, они были не регистрированные, немножко такой, такие были законсервированные. Я приходил туда и на утренние молитвы, и на служение. И однажды я пришел на утреннюю молитву, и стою так, мы так стоим молимся, и стоит рядом брат, и он такой меня так «Чуешь, брате слово маешь?» «Кажу, маю». Он говорит «Зараз говорит пастырь, а потом ты». Ну, я ж так раз, ну, при, привичка раз, і, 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 і Біблію відкрив, і треба ж підготуватися. І слышу, пастор виходить і починає говорити такі от речі, Говорить, послухайте, що це коїться. Останній час, останній час пастиря, проповідники готуються до проповіді з, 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 з комп'ютерів, з телефонів, забули писання бумажне. открывают гаджеты и читают звезды. Останний час, что это, кто это, каже, Я так сижу, так читаю Библию, и я понимаю, опа, на, попал, попал Слушайте, Приехали. что я понял? К чему ж вот эти вот две истории? К чему я понял? 15 число, 25 число, рождение Иисуса Христа. Читаю я Библию бумажную, либо я ее читаю с компьютера, Друзья, нам нужно понимать суть. Аминь, аминь. Иисус о себе сказал, я и жизнь, истина, и путь. Это, это есть суть. Представьте, какие сегодня мы с вами благословенные люди, что мы сидим здесь и можем слышать истину. Мы с вами понимаем суть. Сам Иисус Христос, твой и мой личный спаситель, говорит, я избрал тебя, не ты меня. Я тебя избрал, я тебя посадил, я тебе дал служение, я тебя назвал своим, я тебя назвал церковью. И сегодня ты на этом месте, ты понимаешь суть, суть Евангелия, суть рождения Иисуса Христа. Вот в чем весь смысл, суть. Какая разница, с какого, с какого я буду гаджета читать текст. Главное суть, что мы это слово понимаем и стараемся исполнить. Аминь. Аминь. Слава Иисусу Христу. И знаете, и Давид так читал второе, вторая глава Луки. И там все, как описывается, при рождении Иисуса Христа, все как было в моей жизни. Явился ангел. Кому? Пастухам. Кто такие были на то время пастухи? Это были не знатные люди. Но ну, я вам хочу сказать, даже они были ниже среднего как бы статуса. Они жили в поле, они пасли овец, они кушали в поле, ихняя жизнь проходила в поле, их развитие проходило в поле, они мылись в поле. Ну, это как бы такой как бы низший слой, это, знаете, население. И ангел является им и возвещает огромнейшую радость, говорит, что Спаситель родился вам таком-то, в таком-то таком городе. И я помню, я тоже, когда я умирал, ко мне тоже явился ангел. И я был, я вам хочу сказать, я был в очень плохом состоянии. Ниже нижего еще, знаете. Вот есть низ, а это еще ниже. И явился мне ангел тоже вот так же, прям вот ниоткуда. Правда, в образе человека. И сказал, Женя, сегодня у тебя есть спасение. Я говорю, что, что такое за спасение? А он сказал, Иисус Христос любит тебя. И я сегодня благодарю за то, что Иисус родился в моей жизни и в моей, знаете, и в моем сердце. Моя жизнь кардинально изменилась благодаря нашему Господу и Спасителю Иисусу Христу. Слава Богу! И знаете, я так размышлял, ехал на служение сегодня и слушал такой вот псалом. Есть такой псалом, что Иисус, яви свою славу, да, яви свои, то как бы чудеса. Есть же такой псалом, сестры, есть. да, Давид, ну, ты в группе прославления есть, да. да. И я так еду и поюжишь его, яви свое чудо, яви свои чудеса. А потом вот... Э я верю, Дух Святой мне проговаривает про, это так э, на, на подсознательном уровне. Говорит, Женя, слушай, тебе мало моих чудес. Ты их не видишь, говорит, ты посмотри, говорит на себя, говорит, вот мое говорит чудо. Ты жив, здоров, у тебя есть прекрасная работа, у тебя есть прекрасные друзья, у тебя есть братья, сестры, у тебя есть церковь, я тебе дал Духа Своего Святого. Я тебя освободил от рабства зависимости. У меня мечта была не быть просто зависимым. А Господь дал в тысячи, в тысячи, в тысячи, в тысячи раз больше. Больше он говорит, тебе мало моего чуда. Ты едешь, говорит, чистенький, аккуратненький, выбритый, говорит, на служение, прославить меня. Тебе мало говорит чуда в жизни моей. И я сегодня понимаю из-за того, что я начинаю где-то смотреть по сторонам, я, я не вижу Божьи элементарные чудеса в своей жизни. Помните, Господь говорит Лоту, говорит, спасайся на гору, но... Он говорит, но, не оглядывайся назад, не смотри назад, слушай, спасайся на гору. Я вот так вот иду, иду, и вроде бы как бы спасаюсь, и, и все и хорошо. Раз где-то налево, где-то направо, а где-то назад. А вот Давид живет так, а это так, а у меня этого нету. А зарплата ма маленькая, либо еще что-то, знаете, вот вот этот же ж мир, он же нас как бы засасывает. Ты хочешь, не хочешь, но ты с ним соприкасаешься. Христос говорит, почему, говорит, если вы взялись за плуг, то, то, то уже не смотрите ни налево, ни направо, почему, говорит, будьте сосредоточены. все, ты уже взялся, не, не надо, не смотри, кто как живет, не смотри, говорит, туда, ты, ты не смотри туда, у тебя есть цель, иди, иди к своей цели, кто-то когда-то пробовал, что, что такое орать, вот этот плуг, спереди там лошадь, и ты вот держишь и идешь по этому полю. Это очень тяжело. Вот Алексей пробовал. И я как-то в молодости своей, я тоже, ну, доводилась, жизнь как бы заставила это делать. Это тяжело. Это нужно нормальные силы, хорошее равновесие. И не вот это вот идти вот так вот. Там ты все как бы ну, пошел, пошел. И также и нам нужно идти за Христом и быть сосредоточенными на нашем Спасителе. Тот, кто сегодня умер и воскрес, для чего это все? Для того, чтобы сегодня мы с вами имели жизнь вечную. И не просто жизнь какую-то, что попало или как там попало. Или Бог там сказал, я там умер и воскрес, а ты доходи да, ко мне. Приходи ко мне, да нет, он говорит, я пошлю вам утешителя, Духа Святого, вам будет легче, он будет с вами, он будет вам напоминать, он будет вам помогать. Ведь это честь и привилегия сегодня быть вот на этом месте и знать, слушай, меня Бог избрал. Тысячи, тысячи людей прекраснее, чем я, лучше, знатнее, ум, умнее. Я же из тех, знаете, ну, не а Бог. Говорит, слушай, я возлюбил тебя, сын мой, дочь моя. Я тебе, ну, понятно, что Бог нам обещал землю покоя. Понятно, что будет не неспокойный переход. Но есть Дух Святой, есть благословение. Ну, мы церковь, мы же вместе. Сегодня будет вот причастие. Мы вспоминаем смерть и воскресение Иисуса Христа. Тело Его. За кого? Ломимое. За нас кровь пролитая. На кого? На нас. Добрый Господь, братья и сестры, Бог нас ведет в свою землю обетования. Что требуется от нас? Быть послушным голосу Божьему. Знаете, у нас в церкви мы с братьями согласились. Такая вот у нас пошла тема. Мы хотим меняться. Мы хотим меняться, мы не хотим быть вот, вот такими вот, мы хотим меняться во славу Божию, чтобы с нами было приятно иметь общение, чтобы с нами было хотелось с нами иметь дело. Мы просто хотим меняться, становиться ло лояльными, интересными, отзывчительными, внимательными друг к друг другу, к церкви, просто чтобы мы были друг другу удобны. И мы так с братьями договорились, давайте будем меняться. А как же так просто взять и поменяться? Это что должно произойти? Какое-то, знаете, вот перемена мышления. Желание, перемена мышления. И мне сегодня так вспомнилась история. Помните, Иисус обмывает ноги своим ученикам. Сам Учитель, сам Бог, сам Спаситель обмывает ноги своим ученикам, одному обмыл, второму. Тут подходит время Петра. Петр говорит, Господи, тебе ли, тебе ли обмывать мне ноги? Что говорит ему Иисус? Петр, не обмою тебе ног, не буду, не будешь иметь со мной части. Что происходит с Петром? Перемена мышления в секунде, Господи. Мой не только мне ноги, но и всего меня обмой. И я понял фишечку. Поделюсь с вами. Позволь Иисусу послужить тебе. Позволь Иисусу послужить тебе. Каким образом? Будь послушный. Он сказал, Петр, давай я тебе обмою ногу. Петр сказал, да не, Господи, тебе ли. Он говорит, слушай, не будешь иметь со мной части. Если ты не дашь, чтобы я послужил тебе, и Петр говорит Господи, служи мне, я смиряюсь. Все, служи мне, и Петр получил огромнейшее, огромнейшее благословение. Братья и сестры, будьте благословенны. Аминь. Аминь. Помолву, а, Бог наш милосердный, благодарим тебя и славим. Благодарим за спасение. Благодарим за то, что мы сегодня не оставлены, мы не сироты. Ты наш небесный Отец, и Ты наш ведешь в свою землю. Мы благословляем Тебя, мы любим Тебя, и хотим быть послушными голосу Твоему. Будь прославлен наш любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.